Citroёn C3, машина моя, не могу разобраться, почему стучит двигатель. Звук такой, как будто вроде клапан стучит на русском автомобиле типа Волги, УАЗа, ГАЗ-53. Пытался регулировать клапана, тут тоже все регулируется с помощью винтиков и контрагаек, через рокера. Ничего не помогает. Вот сейчас попробую завести, послушать этот стук, будет ли слышно на камеру. Сначала заводишь, когда первый момент заводки, стука нет. Потом через 2 секунды вот он появляется. Прослушал двигатели сверху и снизу с помощью этого стетоскопа, или как его там называют, не знаю. С помощью деревянных палочек к уху прикладывал. Ничего нет. Не определил, с какой стороны. Абсолютно он распространяется по всему двигателю. Ну, как будто вот так тук-тук-тук-тук-тук с оборотом двигателя. Один стучок как будто происходит. Снимал, естественно, ремень здесь накидной, вот этот вот приводных агрегатов. Ничего не меняется. Снимал ремень ГРМ, крутил там ролик, помпу. Ничего не меняется. Вот. Есть подозрение на цепь. Цепь привода масляного насоса. Поддон я уже снимал, потому что смотрел шатуны, шевелил их, думал стук шатуна, но это не очень похоже на стук шатуна, потому что шатун начинает стучать активно под нагрузкой, когда даешь газу, а когда сбрасываешь газ, пропадает. Ну, из моего опыта я такой знаю. Здесь я все шатуны просмотрел, хода головок шатуна нету, только вдоль коленвала есть, как положено, скольжение, ход. А вот поперек коленвала хода я руками не ощутил. Вкладыши я вскрывать не стал, к ним не так легко подобраться, да и не хочется еще лезть. Было подозрение на цепь. Цепь очень сильно болталась. Ну, сейчас я вскрою поддон и покажу. Поддон снимается очень просто. То есть ко всем болтикам по периметру есть доступ. Ничего, даже трубу не надо отворачивать, ничего. То есть все, болтики на 10 отворачиваем. Там вот у меня уже свежий герметик стоит, он на герметик садится. Прокладки нету. То есть отворачиваем, отрываем его. И все, сейчас масло сольется, и я сниму поддон. Поддон снят. Вот перед нами масляный насос. Вот он, масляным заборником. Тоже он бывает засоряется остатками герметика после какого-то нехорошего колхоза. Значит, вот она цепь. Она очень сильно колышется. Уже вытянуто. Мотор прошел больше 200 тысяч, может больше 300, тут непонятно. То есть тут вариант такой. Если все правильно делать, надо поменять цепь. То есть если кому-то работу делаешь замену цепи. Но для этого потребуется еще разобрать весь вперед, снять ремень ГРМ, снять переднюю крышку лобовую, чтобы добраться до звездочки коленвала, на которой сидит цепь. Скинуть старую, одеть новую. Ну, конечно, отвернув насос сначала, это нетрудно. Другой вариант замены цепи. Я не знаю, как они идут. Здесь, кстати, цепь 44 зуба, чтобы знали. Можно поменять так. На новой цепи одно звено, вот эти вот оси, сточить немножко, чтобы снялось звено. И вместо этой цепи накинуть новую цепь. Так раньше менялись цепи на «Жигулях» моторах. Люди умеют менять. И я менял один раз на «Мерседесе», на дизельном, таким образом цепь. И потом просто замок обратно вставляешь и аккуратненько заклепываешь эти штучки. Но это опять же колхоз, и неизвестно, насколько это будет надежно. Вот были бы цепи с замком, прямо изначально, шли бы с замком, как на велосипедах. Было бы лучше. Я не знаю, идут ли они с замком или нет. Не попадался. Цепь стоит, ну, в районе 1500 рублей новая. Я же хочу попробовать поэкспериментировать, пойти другим образом. Мне просто надо насос этот отодвинуть вниз, и как бы создать натяжку цепи. Кстати, здесь нет никаких успокоителей, натяжителей. Была бы лыжа на успокоителе, все было бы по-другому. Можно было бы ее регулировать, там, ну, толщину как бы натяжения на цепь, и она бы не гремела. В общем, я буду приопускать насос и закреплять его ниже, на 2 миллиметра вниз. Для этого я приготовил следующие запчасти. Сейчас сниму насос, покажу. Насос крепится всего на 3 болтиках. Вот насос отвернулся.
Его мы просто снимаем сейчас. Снимаем с цепи и на стол. Так, у насоса, значит, крепление, 3 точки и 2 отверстия. Вот это вот отверстие, которое идет в блок, давление создается. Оно просто плотно прилегает к двигателю туда, и через него передается масло. И вот отверстие. Я думаю, что это идет смазка на насос вала. Хотя я точно не знаю. Но мне их нужно уплотнить герметично, а насос отодвинуть от блока на 2 миллиметра. Я решил так. Значит, вот я изготовил вот такую вот шайбу. То есть она вставляется вот в это отверстие. Другой частью верхней она вставляется в блок. И, соответственно, уплотняет между собой это все дело. И сюда подходят шайбочки медные. В магазине продаются миллиметровой толщины, диаметром на 8. По 2 шайбы на дырку, на отверстие. То есть вот по 2 сюда, 2 сюда и сюда, и сюда. То есть чтобы болты прижали на том же расстоянии. То есть вот этот размер, значит, дырка на 14, значит наружный диаметр вот этой втулки 14 миллиметров, внутренний 12, а весь диаметр вот этот вот ширина 24, то есть на 10 миллиметров шире от 14. Ну а высотой я взял вот эти выступы по 5 миллиметров в высоту. Сейчас она немножко не точно, немножко не входит. Сейчас я на наждаке подработаю, чтобы она плотно входила. И буду собирать. Сейчас покажу здесь. Вот это отверстие, куда будет вставать эта втулка. А вот этот вот канал уплотняется шайбочками на 8. Это диаметр вот на этой трубочке 8. Шайбочка вот медная, по 2 шайбочки здесь. Диаметр внутренний 8 будет на шайбочках. Это полный колхоз. Это полный мой эксперимент. Не знаю, что из этого выйдет. А вдруг я запарю двигатель? Ну, мне интересно попробовать. Если стук пропадет, значит, дело было реально в цепи. Значит, в принципе, можно заказывать цепь и менять цепь. Вот есть такая пословица: не лезь в мотор, не мешай ему работать. Я залез и помешал. Вот что произошло. Вот здесь болты крепления, 2, с другой стороны 1. Когда я начал ставить насос со втулкой, он у меня пошел из-за втулки с перекосом, и я пытался затянуть туда втулку путем нажатия, закручивания этих болтов. Корпус дюралевый, он лопнул. Второй раз я уже лопаю дюралевые корпуса на агрегатах. Забываю, что это очень быстро происходит. Чуть перетянул, и все. Ну, новый насос, вернее, бэушный, на Авито стоит от 1500, там, тысяч, за 1000 даже можно купить. Я уже заказал, пока он идет, я пойду заваривать этот насос аргонной сваркой алюминием. И все равно я его, если заварю, попробую установить. А как придет новый насос, то поменяю на другой. Заварили мне корпус. Идеально это все не получается. Не везде подлезешь аппаратом. Но я думаю, что на пару дней работы мне хватит. Мне главное сейчас машину проверить, выгнать из гаража, чтобы гараж не занимал. Как насос придет, поменяю. Сейчас подточу, подшлифую, где что мешается. Соберу и буду ставить. Заодно разобрался я, что это такое вот за штыречек на 8 с дырочкой. Это просто направляющая для установки насоса. То есть тут только один канал уходит туда из насоса в двигатель. В общем, путем подбора толщины где-то полмиллиметра пришлось отодвинуть насос от корпуса через прокладку паранитовую. Другого варианта не получается. Прокладка на втулке. Но это объяснять не нужно, потому что я делаю полную ерунду. И чисто для эксперимента, для своего. Никто так делать не должен. Но вот я уже вижу, что цепь легонечко болтается уже без каких-либо стуков. То есть немножко прослабление есть, как и должно быть. Полной натяжки быть не должно. Сейчас соберу и попробую. На всякий случай хочу проконтролировать аварийное давление масла. Значит, вот датчик аварийного давления. Провод от него идет вот коричневый, жгут и уходит там через какие-то свои приборы, через мозги на лампочку в салоне. Там лампа давления
она не как на, скажем, русской девятке работает. Она сначала зажигается, сама тухнет, и мотор заводишь, и она не загорается. Ну, что и не должна загораться. А вдруг она и не загорится, если давления не будет. Я не знаю, как оно там все, алгоритм действия. Но датчик аварийного давления такой же, как на наших машинах. Это просто концевик. Ну, когда начинается давление, концевик отходит и минус отключается. Вот, я сейчас туда подключил еще один провод. И сейчас я возле аккумулятора сюда подключу один конец лампочки и на плюс, на аккумулятор другой конец лампочки. Если давление будет, лампочка погаснет, когда мотор заведется. Вот, лампочка горит. Ну, самый ответственный момент. Иду заводить машину. И основной контроль — это контроль той лампочки. Здесь, что у нас? Здесь, значит, показывает уровень масла. 4 квадратика. Видите, лампочка потухла, давление. Дурацкая система. Не знаю, зачем так сделано. Там у меня лампочка погасла. Кстати, стук не пропал. Стук как был, так и есть. Значит, это не в цепи дело, а в чем-то другом. Вот таким образом я, ища истину, потерял масляный насос, день времени и не нашел причины.